Риф, беда, огурчение. Вот тут. Вот. И вот тут. Недолго простояла от этих мастеров. Мне все равно, кто лучше меня. Я не соревнуюсь с другими. У меня только один соперник. Я вчерашний. В прошлом году я был другим. Я расту, учусь, совершенствуюсь. Вот что имеет значение. Я против меня. Я как первая группа крови. Незаменим, но заменю любого. Не ложусь спать, когда устал, чтобы усталость не думала, что она тут что-то решает.